вы на канале Кадина Шоу. И сегодня мы будем снимать видео влог в, в, Брукхевен. Сейчас мы будем с вами строить дом. Я хочу построить дом на улице 21, походу. Я не помню уже. Так что сейчас мы найдем улицу 21. Ну, я не на 21 в улице хочу. Как вы видите, я еду на гору. Это мое самое любимое место. И у меня будут соседи. Конечно, мне повезло. Рез, редко бывает такая у тебя появляются соседи в Брукхевен. А так бывает почти каждый день. Давайте мы не будем сейчас проверять домик, что там в нем есть. Давайте мы сразу пидем знакомиться до соседа или соседкой. Так, почти Похоже, это соседка или соседка, я не пойму. А, соседка. Ну, мне, кажется, конечно страшно, да, мне кажется, как выйдем. А, давайте. Стукаем. Стукаем. В колокольчик давайте еще звоним. Ну, давайте, как нормально. Чтобы, ну, знаете, да, никаких сон не было из-за этого колокольчика, за то, что я звоню. Давайте мы просто переждем, пока кто-то выйдет. Ну, я считаю, что 6 или 5 часов и звонит, и я считаю, что это нормально. Ладно, походу не выходит, на походу не можем. давайте еще постоим. Мне показалось, или кто-то пробил. Скажите, пожалуйста, вы бачили только что э чтобы кто-то пробил. Если кто-то пробил, пожалуйста, скажите мне. Мне тоже будет интересно прочитать ваши комментарии. Ой, ой, девочка пришла, Кась. Ну, а, давай, да, давай, да хоть такой хату, хату. Ну, да, все ты будешь умен жить, да. Ты так понимаешь, давай все спускать. Э, э, я даже что у меня будет дочь. Кстати, я уже и потеряла. Это такая мамашка. Давайте мы поднимемся, где да, она. Ага, ага. Угу. Так, все. Можешь лягать спать. Или да, ты будешь спать. Давай мы ее вы... давайте мы ее вы... будем уже везде выключать, как бы свет уже поздно. Так что мы будем выключать потихонечку свет. Надеюсь, что она... Его не включила. Там нет, не включила. Ой, как красивенько у нее выходит. Кстати, эм... Ребята, я, я, считаю, что у тебя девочка красиво вышла. Постав... Так, я уже все забываю. Ладно, за... выключаем тут свет. Господи, он такой великий дом, пока все выключишь. Так, давайте мы возьмем еще щеточку. Я бы на щеточку. Потому что я почистим зубки. Расчешемся сейчас быстренько. Потому что нам надо спешить уже. Ос... Нач... Начало... Ну, скоро, в общем, буду начало девятого, так что нам треба быстро сейчас сделать такие прическу. Такую, например. Одеваем пижаму. Куда пижама? А, вот пижама. И быстро Тут -то тоже, -то тоже выключаем свет, давайте мы быстро все умыемся. Ну да, мы типа умылись, давайте дальше. Так, кстати, мне показалось, на этом нет. Мне показалось. Ой, если она застыла, господи. Пожалуйста, запишите в комментариях. Она мы его пробегала. Ладно, пошли мы быстренько выключим свет. То, что она уже выйдет, хочет спать. Пошли спать. То, что она хочет спать. Давайте мы будем уже дыхать спать. Что такая? Мне интересно, она, наверное, англичанка. Я понимаю, что она хочет. Что ты хочешь? Ладно, пошли. И, ну, я, конечно, понимаю, что взрослая, но могла. Да уж. Эм, она молодец, конечно, но... Э -э, знаете, это слишком. Мне кажется, это слишком. Так что... Шо... Ну, а так-то, хай быть. Она маленькая, она сейчас, в общем, расплатится. Но это, мне кажется... Не, не, норм. Ладно, я пойду уже спать, потому что це мне уже, уже 9 часов, господи, уже 10 час. А мы посреди ночи завела, ладно. Будем спать, надеюсь, что меньше не буду подробных случаев. Случаев, давайте будем дальше спать. Так, а вы думаете, мы будем спать? Нет, мы не будем спать. Давайте мы сейчас положим малышку такую, вот, типа одна сестра будет или брат она что я не знаю. А это будет сюрприз. Да, это окна закроем, чтобы было больше спальности. Ладно, попросить проверим на всякий случай. Малышка все-таки надо проверить, она спит или нет. Она не спит. А... Mm -mm. Так, все, я типа вышла. Давайте мы поднимемся за, за ней. Ну почти мы спать типа пришли. Сейчас мы правда ляжем спать. Ну а по правде по правде мы я буду двигаться по камерам в комнату малышка. Да. Угу. Али что там Я по а, походу мы походу сейчас или она бачит камеру или она. Здрасте! Опа она. Что-то мы встали. Да уж. Я забуду, конечно же, бежать до нее в комнату, потому что, что мне кажется, нехорошо в такую ночь. В такую ночь уже 11 час. Она с ума сошла, что ли? Она тоже с ума сошла. Ну все. Так, давайте мы будем. Переключимся быстренько, быстро, быстро на те камеры и будем делать лыдные линии не видно. Что за Ладно, ладно, ладно. ша, Ладно, на походу делай скинах ты спит посреди ночи. Ладно. Я тоже сделаю скин. Я тоже сделаю скин. Мне не нужно влезть мои губы. И вообще мое лицо. О, как-то так. Господи, Да что я так стою везде? Может так стать? Так. Как мне стать? Без А, все, норм. Давай мы напишем. давай мы сейчас напишем модные лица. Модные д ны ни ли д ц для персонажей да для персонажей так. о вроде появилось шесть давайте будем ждать пока загрузится Ага, загружається, что-то мне интересно. Так, це у нас причесочки. Ага, ага, не прокрадай, не прокрадайся, не прокрадайся. Куда ты собралась? На ночь глядя. А это вибач, это не бачит. Ты чего? Ты чего? Посередину на ночь глядя глядя. Что такое? А, ты ешь, ты хочешь? Господи, мамаша не задумала. Я же дитину свою накормила. Ладно. Она достаточно велика, сейчас ей поставлюсь. Хай есть, а что мне? Ну все, хай есть, все, пошли. Я спать пришла, по два часа ночи я не высплюсь, походу, с этой дитиной. Это Ладно, давайте спать и переключимся на камеры кухни, мне интересно за ней последить. Давайте мы выключим, лягаем и шукаем те камеры. Где-то она, она у нас. О, да, она у Давайте дальше чуть, чуть Так, гаражи не маят. Тут тоже не А, ага, она спит. Она попала молоко и легла спать. Все понятно. Малыши есть малыши. Конечно, комнатка мне... Не дуже подобається. може просто вийти ігри, так що нравиться. Я походу і вона не виспівся. Я її планую завтра відвести в садик, но тоді все буде опасна. Тож там дітей немає, воспитательниці немає. Денісне вийшло загрузи. А ну швидко встаємо, швидко, швидше, швидше. Что ты делаешь? Что ты делаешь? Господи. Я с дымом бежу. А, mm -mm, все, ты на месте. Я налекалась душу, конечно же. Ладно, давай ты уже как бы 3 часа утра, давай мы давай поставим завтрак. А то. Давайте мы сейчас быстренько все уберем и поставим ей по-другому завтрак. Ой, завтрак я ей поставила. Ну, и давайте ей поставим мил, uh, молочко. Вот так все. Кушай uh, потом, потом покушаешь, а сейчас спать, спать, спать. Быстро спать. Мы не на руку сейчас плыли, Давайте я сейчас возьму на руку, потому что ценное нормально, когда она просто не спит И ночью. Мне кажется, мне вообще не нравится, то, нравится, что она ночью не спит. Мне Давай, чипляйся на руку, пожалуйста. Мне кое-что надо сейчас сделать. Да, я настойчива, конечно. Ладно, я, наверное, буду спать сейчас в своей комнате. А то я буду так за ней следить, потому что, ну... Это мы, типа, напишем, что мы спим. А я, ну, скорее всего, англичанка. Так, что мы пишем такие... Нет. Это было долго. Давайте мы так типа, ну два, что нам так. Кстати, а где наделась, господи? Где малявка делась? В смысле, где малявка? Малявка, ты где делась? А ну быстро ищи, Катя, мне типа плохие предчувствия у меня. Так, тут я не мать, тут тут я не тут я не мать, тут я. Ага, тут я а я не заметила. Вот ты шу шустра, конечно же. Как она шустра, уже спать. Господи, пять часов утра, я вообще не выспалась, ладно. Она тоже не выспалась, я уже открываю вик, сейчас пойду и буду идти. на ее реакцию, то что цены, мне кажется, не было хорошо. Сейчас мы во всем доме включаем свет. Уже утро, тоже что А утром должно везде быть свет. Уже солнце стоя, господи, я вообще не высплат. Эм, да, Знаете, мне даже не понравилось тяночка. Я думаю, я привыкну. Ладно, давайте мы сейчас везде включим свет, чтобы она разбодрилась и поняла, что так делать все-таки нельзя. Она не одна в том доме все-таки. Знаю, живут другие люди, так что... А. <звук> um, так, сейчас мы быстренько идем готовить. Я вообще не выспалась, ребята. Ладно, давайте мы сейчас переделаем э, быстренько причесочку. А, ну, давайте вот так вот сюда. Угу. Так, быстро сейчас одеваемся и готовим малышки завтрак. Я уже догадываюсь, просто что сейчас буду, сейчас буду крикать, типа, что приготовим мне. Ну все, я готова, сейчас буду готовить завтрак. Так, убираем еду, и сейчас я буду на первом этаже готовить еды. Конечно же, я поставлю там до стульчик для кормления. Ось мои. Ей я поставлю блинчики. Блинчики полезные. А, молочко. Мини-кофейку. Я люблю кофеек як бы, так кофеек поставили, так, ну и все готовый завтрак сейчас я буду звать, потому что уже надо кушать, и ты надеюсь он там не встился, уже надо, де... так она наделась, господи, ну что переодевайтесь, так, Ваньин, моя, конечно, какой-то великий дом сложно найти свою дочку, ребят так. За зеркалом, на всякий случай. Это может надо мне. Тут и прячется это малявка. А ну, а ну, а ну, малявочка, там ты. Может, ты там где-то? Нет, не мама малявка. А где она Где малявка? Так, малявка и тут Ты и, и тут, малявка. Нет. Ладно, давайте мы не будем так казать на ней. Кстати, ты надеваешься, не пойму. Дэцей шустряк? А что тут стоит? А, ребята, вы помните, я открывал холодильник вообще? Это -то... Я не припоминаю так-то. Я его ночью закрывала. Походу, я знаю, где это шустряк дився. Она до сих пор, потому что были пропсы включены. Может, что так и будет, что когда включены пропсы? А ну давайте пока вернем, потому что уже как бы... Дуже интересненько Так Ну кто-то пробег Ладно Так, тут а я тут -то я тоже ма А, а, не ма Господи, да выделать Малявка что, из игры вышла? Так, теперь я Походу малявка из игры вышла М -м, Ладно, давайте мы дискотека, Ну, давайте мы сходим в твой домик. А, что а нам нельзя, да? В принципе, да. Давайте сейчас просто постукаем. А, ага, ага, тут он, у него радуга, я так поняла. А, давайте мы сходим, надеюсь, что все нормально. Опять сетка. Стукаем. И звоним. Надеюсь, что она у меня не забанят. Сейчас, дай моя баня просто. Так, походу у нее немало настроения. Она просто меня не я или не хочет выходить. Или вообще она не дома. Ладно, просить мы... Подъемся. Так, тут у нее ураду... Ураду... Это походу, кафешка. Я так понимаю, что это кафешка. А, кто... Стоп, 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 стоп. А кто-то устраивает вообще? А, а. Mm -hmm. Mm -hmm. Mm -hmm. Так. Uh, так. я бежу быстрее на второй этаж, хочу его найти. Мне интересно, да, Винди, все это его. Так, тут его нема. Ланни тоже нема, конечно. Ты да, вообще дивься, цей. Так, тут а. я тоже мам. Да ну да ты дивься, а? Тут вообще-то клиенты приходят до тебя, а? Да ну, давай, давайте мы ему хотя бы дадим все вообще. Кафе без обслуживания, конечно. Я вот тут сидю уже дум думала, что это улыбанка. но ну, я, в принципе, тоже улыбаюсь. А, ага. Это а а а. клиентка или полицейская, не пойму. А ну, Он, здрасте. Цент, конечно, не мидл, но чисто вообще. Вообще это чей дом? такая я не знаю, не понимаю, ладно. Я, конечно, тут, тут не продавец. То есть он пришел, да. Да. Вин, походу, продавец. Ах ты, який! Все, давай заказывай, давай закажу все. Мне не надо ты. Ну все, я пойду и стукать, а то мне как бы надо Не открывайте, мы сами себе откроем, знаете? Потому что, ну, знаете, нам кому-то надо, больно надо, ну, ну, я не так хотел сказать, я припутала. ладно, но мне тоже хочется познакомиться с моей соседкой внизу. О, сосед... Ладно, пошлите, мы... давайте мы убежимся, потому что, я... хотя бы, то, что сейчас открыть, а тут там валявка стукает. Ладно. И мне тоже стать закрыть. А ну давайте мы пошукаем еще кость. И как сможет подружек в Роблоксе. Так. Привет. Привет. Давайте мы пошукаем. Привет. Интересно, что на меня напишет. Давайте мы пишем Hello. Сейчас мы по-английскому. Hello не пишите. Жаль, жаль. Hello. Да, hello. Я типа hello, да. Привет, привет. Открыть давайте, пожалуйста. Привет, hello. He. He. А ну давайте мы напишем. Может, давайте мы напишем то На, по-моему, Хотя Сейчас букву я. Да, это букву я. Я Так, давайте мы напишем. Як. А, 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 а. Як. Тебе. Т. Те. Б. Те. Ой, она меня забанила. Я не, не, ну, не думаю, что так нельзя. А, кто-то такие. кто? Ну, давайте мы его сюда привяжем. Так, цекать установка или что-то такое. Или ты живой? Кто ты так? ладно, давайте мы привяжем. Положим придорог. А, ведь походу скин меняет. А это так я. Ладно, текстурки модный. А ну-ка, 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 давайте мы переедем, да, вот все, девочки, мне интересно, стало, кто вообще так, а давайте мы тоже оденем купальничек. Не мешаю жить купаться. Нет, конечно, так что я тоже одеваю купальник и буду сейчас съезжать. Ну, так, давайте мы, я, как, я будто бомбочкой туда вообще спрыгнула, вот так, давайте... Худо-то на качельке катается. Давайте. там. Я, конечно, понимаю все. Так. Давайте мы подзагораем. Так, давайте сейчас мы костляжно надо забуду. Вот так, все. Лягаем на полотенчик, на полотенчик, вот так. Надо вот так. Угу, угу. Все. Развернулась и лежим. Ладно, давайте. Назад, сейчас мы назад переоденемся. Давайте... Давайте вот такие щеки сделаем сейчас... Ну, вот так, все, пошли. Нет, не так, кей. О. Вот okay, сей, да... Uh -huh, все так. Uh, да. Де... Uh, так, давайте мы... Пробуем найти малышку в садике. Блять, как малышка пересадик. Так, тут я не маю. Давайте мы устроимся тут воспитательницей. Чтобы как бы были детки приходили багато. Я должна дети якось по-разному. За мною. Рот будут эти детки. Они что-то Так что мне надо сейчас садиться. Радужная. Кость. Вот так. Ну все, норм. А я буду радужной воспитательницей. Так, ну все, ждем деток. Я надеюсь, что он они сегодня приедут. Если не приедут, то мне мы... Что-то было одно. А ну, здрасте. Ага, ага, ага. Так, привет. Приветик. Привет. Здрасте. А ну-ка... Пошли, по понесем, сейчас куда нибудь Ты на руку не чепляйся, чепляйся. Ай, да ну, чепляйся, чип, чепляйся. Чип... Ай. Мне еще, чтобы не хватает, чтобы приехали. А Смотри, сейчас ему не приедут следом. Давай, следа, отъезжайте. Я, если вы идете в садик, вы это, то чего вам? вы не честны. Ну, э, в общем, у вас из машины ничего выпало. Так, быстро. А, у меня... Не. И ведь сейчас закроем, на всякий случай дома. Присяду. Присяду. Сидю туда. Зазвиви. Так, надеюсь, что кто-то будет обращаться садик в садик деток отводить. Сейчас мы быстренько подъемся там. Есть ли там детки? <связь> э -э так, нам сейчас их я сюда выбрать садик. А ну, а ну, давайте мы подъедем. Подъедем. Приветики. Привет, привет. Вот так. такое. Вот такое. Лицо смешное, мне кажется. И лицо смешное, будто. Так. Кто знает, кто-то сделает, как бы, свой магазин, что ли? еще вчера, еще вчера тут был, был, был вот, Тут был, тут был наверное, ресторан, а музей. Куда все девать? У нас, нас обновление какие-то появилось туда. Так, эм, давайте мы сейчас поставим машинку и куда я уже уедем. Уже пивна. нам надо да, домой ехать. уехать. Дома, эм, так, я сейчас поставлю свою любимую машину. А вы вообще знаете, да я живу? Если кто-то хочет из моих подписчиков... Э, <звучит> а, <звучит> я вот... <звучит> ну, вот здесь <звучит> вот домик. 6 часов вечера уже. Я виїжджанькою. Ага, походу це й було. Давайте ми сейчас вийдемо и відкриємо гараж. Открываємо гараж и їдемо. Открыл гараж, їдемо, заезжаем. Заехали, все и закрываем гараж. Быстренько. Ну все, я иду, наверное, сейчас в кровать. Свет выключу. Только в своей комнате. Это уже шестой час. Я работаю воспитательницей. Я сейчас... И, и так что это, наверное, только выключу свет. Я дуже так что я сейчас так и сляжу. Но я думаю, что нам уже все-таки стоит прощать. Всем пока-пока. До встречи в новых видео. Еще раз всем пока-пока.